Сейчас у нас Истима. Вообще первое поколение Истимы, да? Это первое поколение? Гибрид, все дела. Вот так вот все. Движка горит. А что с движкой? Что все сделал? Все четко. Сейчас посмотрим, что за ошибка горит. Там шумит где на гибриде. На гибриде шумит? Ну сейчас мы глянем, если что-то это придется покупать. Инвертор, не инвертор. Я первый раз сталкиваюсь. И что, реально 150? А какой пробег? Покажи мне. Да, реально пробег другой. Реальный пробег там 1 000 000 километров. А, во, реальный пробег, ребят. Смотрите, 380. Она же вудовая? Вудовая. Еще ВД вообще гребет как надо, да? Электронная. Бля, может мне вот такую купить тачку? Нет, у нее нету запчастей на нее. Нету. Запчастей нету, да? Заебешь искать. Да, по-французски пи, короче. Пи. Ну что, проверимся? Проверимся. Эту машину, она хоть обладает 4 ВД, но у нее, короче, редуктор сзади электрический. Так что не надо на бездорожье там залазить. А то колом встанете где-нибудь. Лучше по городу покататься. Лучше по городу покататься. Ну все вот такое, короче, велюрчик. Тут пластик. Ну как-то все вот так вот космически раньше они делали. Это напоминает мне дизайн. Чего напоминает? Где такой дизайн видел? А, нет! Плац! Плаца, что-то вот это вот плаца как-то. Смотрите, как называется. Estima HV AHR кузов. Модель AHR. Чик. Ну давайте вот так вот сделаем. 2 ZFE. Ну глянем, что горит. Может у него там пытается взорваться, блин. На гибрид не переходит же нифига, да? Не переходит. Переходит? Заряжает. Заряжает? Да. Сейчас ты на гибриде был? Чик, давай. О, нифига тут сколько всяких этих. Чё только нету, блин, да? Инвертор Cooling System. У тебя помпа? Помпа на инверторе отрыгнула. Ну, вот такая маленькая хуйня. Да. Все. Трешка стоит. Ты ее новую поставил? Нет, не поставил. Еще не поставил? Нет. Ну вот, сейчас поставишь и все пропадет. Это она шумит. Она шумит, Все. не говорили. Вот. А что ты, зачем ты ко мне тогда приехал? Нет, Она уже ушла в хотел, этот. как А что? специалист главного надо. Убедиться? Но Ты же главный знал, что она специалист шумит. по Всё? гибридам, на. Ушла. Но это она шумит. Все, тебе надо ее поменять и все. А батарейка? Ну надеюсь. Давайте глянем батареечку, ребят. Батареечка, посмотри-ка. О, блин, а что случилось? А, это случайно нажал. Батарейку посмотрим. АБС, туда-сюда. HV Battery. Видите, как она называлась? И вот на 20-ке тоже так же называлась. HV Battery Selected. Что-то не хочет. Не хочет открывать? Не хочет открывать. Selected system is not responding available. Please check. Repair manual. Короче, прикиньте, какая хрень. Не хочет открывать. Вот, смотри, заряжается. Не, ну это заряжает-то заряжает. Просто там у тебя помпа отрыгивает. Ну. Все, она шумит. Все, не туда чуть-чуть зашел. Сейчас заходим в батарею, посмотрим. Тут интересная такая компоновка, по-моему, 32 тут, по-моему, элемента. Они вот так стоят. Но самое благо, то что здесь элементы от обычного приуса, вот от как у меня, от эсквайров. Обычный форм-фактор. Оба-на, или что? Не сюда. Не отвечает, короче. Да ну нафиг. All data. Все покажи мне. Все покажи. Все покажи, пожалуйста. Нифига себе, не видит все. Какие-то вот. Другое. Нет, это не батарея. Нифига себе. Как проверить батарею? Кто знает. Ладно, будем шукать, короче, по другим. Стиму покажу. Что сейчас происходит, ребята? Сейчас мы посмотрели ошибку вот этого вот инвертора. Когда заводится двигатель, только тогда начинает работать инвертор. Да. Почему? Потому что генератор сейчас крутится. И одновременно, и соответственно, нужно охлаждение. Если сейчас двигатель заглохает, соответственно, охлаждения нам не надо. И помпа прекращает качать. Вот и вся любовь. Помпу меняем от 20-го приуса, но он посмотрел где-то там в форпосте или где в дроме посмотрел, там именно от Истимы написали.
И кто-то думает, что именно надо эти стимы купить. Но они взаимозаменяемы. Точно так же, как и батарейки здесь тоже взаимозаменяемы. Тут от Приуса подходит. Но если что-то там инвертор отрыгнет, посмотрели мы, инвертор стоит 65 рублей. Если двигатель, то двигатель свой. Если коробка, то коробка своя. А вот помпочка там, какие-то, может, ступицы там, туда-сюда, от чего-то другого подходит. Короче. А вот именно какие-то узлы, агрегаты конкретные, это надо вот. Ну, как вот торпеда вот эта вот. Она только от этой машины. Примерно поняли, да? Ну все, как-то так. Человек на связи, поменяет помпу сам, в принципе. Вот, видите, машина заглохла, соответственно, вырабатывать энергии не надо, охлаждать инвертор не надо. И она прекратила пищать. Потому что там вот такой, просто как помпа, ну, лодочная помпа. Заглох мотор, все заглохло, Ну, блядь, и обычно помпа. как двигатель стоит, помпа. Да, такая ведь. помпа крутится. Двигатель. Или что? Нет. Он на нее именно показал. Поэтому нужна диагностика, ребят. Хорошо, что он ее показал. Поснимаем, короче. Смотрите, тут на самом деле как все четко. Шторки родные, вот эти вот. Шторочки, смотрите, все такое ламповое, как это говорят. Велюр, вот это вот все. Это прям реальный велюр, прям конкретный, да. Пол какой четкий, вот это ковер, вот это все. Ну все какое-то вот как плац, вот это вот. Раньше у них вот такой дизайн был плаца. Вот это вот круглое, вот это вот. Ну кто на плаце катался, на Дитсе первого поколения. Вот эти вот, смотрите, раз подстаканник, два подстаканник. Ну что-то кофе помещается. Еще резина, смотрите. Раньше резина была, сейчас уже резины отказались, не знаю почему. В угоду экономии. Так, это что? Прикуриватель. Это прикуриватель? А, нифига себе. Вот это что? Оба, она пепельница. Раньше, видите, курили ребята. Сейчас уже не курят никто. Пепельница. Еще, кстати, она так еще выпала, прям вместе с окурками бы сюда упала. Смотрите, бар какой. ОБДшка даже есть. А что ты свою ОБДшкой не смог прочитать? Да, да, вот поставил. Не понял, читает, да? Не читает. Не читает? Смотрите, ножной, короче, ручник. Тут две каких-то кнопки. Походу тут фарш вообще должен быть капитальный. Еще кнопки. Здесь вот такой вот люк. XXL, видите, даже жвачка залазит. АС преобразователь. На. Преобразователь есть. Преобразователь есть, Розетка да. вот же. Розетка есть. Видите, японская розетка 110 вольт. Климат-контроль тут свой у нее. Ну, кондюшник дует, самое странное, да? Холодом дует нормально. О, тут бар, смотрите. Подлокотник бар. Здесь тоже где-то есть внизу. Ну-ка. Стоит там. А, вот какие-то всякие штуки, смотрите, прикольно. Что-то тут, ну, японец, короче, тут заморачивался. А, во. В розеток тут можно напихать вообще, блядь, тут по тяжелой можно вообще все, в каждый гаджет можно запихать. Блин, все такое ламповое. Смотрите, даже козырек. Ну, козырек вот это вот по-тойотовски раньше делали. Вот Ипсум, вот это все. Вот такая лампа, блин. А что, не фурычит, да? Не работает, да? Единственное. А, или работает только чтобы. Или не работает. Не работает. Потому что хозяина не буду пока. Еще вот это а-ля Краун. Смотрите. А вторая печка где, кстати? Два кулера нету, печки нету второй. Второй печки нет. Вот единственный вот эту боржу, вот эту всю согреть, второй печки нету. Нет, зимой я там ездил. Да? Зимой До нормально, октября. да? А, ну до октября-то, конечно, нормально. Нет, в ноябре я И руль вот этот вот. в ноябре поставил. Где-то это... Хорошо. О, круиз-контроль даже есть, смотрите. Ага. Сет кост какой-то интересный. Круиз есть, блядь. Ничего не загорается. Или тут на скорости загорается. Или тут где-то может. Какие-то вот видите, ПРНД есть. Вот такая вот штука, где всякие вылазят. Куевши не показывают, ни такого уровня нихуя нет. А, тахометра ничего нету, да, температура. Надо купить вот эту, не поставить. Ну, если она будет ее видеть, если мультик она у меня. будет. Так. Ну все. И шуруп. Почему-то. Что, реально шуруп? Шуруп. Сволочи, а смотрите, раньше халтурили. Шуруп. Офигеть, вот это косяк. Но у нас у УАЗика вот так вот прям обшивка, прям вот здесь. Ладно. Сейчас еще со стороны сниму ее. Друзья, поснимай меня маленечко за рулем из Тимы. Первый раз тест-драйв. Ну, сидушка
Ну такое как бы. А где этот вверх поднять вниз? А вот это есть. Чук-чук-чук-чук, механическая, еще ламповая. Ну все, в принципе, за рулем из Стимы. 10-й кузов. Хоба, вот эта культяпка а-ля вот раньше был вот этот Ипсум 2.4. Да? Опа, Да. фига, мы что, едем? Свет включили, вот это все, гитара, вот это все ипсумовская. Оба. Автосвет, дальний. Это ксенон, видите, как светит? Да. А вот эта лампа обычная. Ну что, прокатимся? Ну что тут дядька такой? Стреколовский? Да. А как ты? О, как это можно было найти? Ну она такая мягкая прям. С рук купил? Ага. У кого-то, да? Здесь. Что-то брякает. Да, сзади нету, амортизатор надо поменять. Задний. Да, она прям мягенькая такая. Мягенький едет, заебись нас по трассе. Вообще прям четко едет. Вот тут я всегда тест-драйв делаю. Давай, на счет 3. Раз, два, три. О, блядь, это загорелось, да. Опять она же загорелась. Ничего не поделать. Тормоза ватные. Тормоза надо поменять, надо прокачать еще. Тоже только это, аккуратно все это дело. У меня же сзади перед дисковые стоят. Опять вылезла ошибка по инвертору. Ну и Ну, всё, опять в принципе. помпа. Да, помпу поменяют и все. Ну, по крайней мере, ошибку так показал. Да. Поэтому эта диагностика нужна, чтобы не лазить туда, куда не надо. Да. Если как не умеешь срать, не мучай жопу, нахуй, как сказать. Да. Нет, я имею в виду, просто догадками можешь залезть туда, где Ну. все исправно. И когда ты туда полезешь, ты можешь это сломать. Да. Вот в этом самая вся фишка. Поэтому вот эти все сейчас к этому и народ пришел, к диагностике. Кстати, вот монитор, смотрите, все с траекторией, как положено. Боржа такая. 2002 год машина. 2002 год, нифига боржа такая. В то время задней камеры было или нет? Да, было, наверное. Нет. Ну, она, в принципе, все технологично. Встроенная камера. Да. Все родное. Все родное. Ну, инвертор вылез, но я подсказал человеку, где такую помпочку. У меня, кстати, где-то была, где-то в каких-то моих запасах. Давным-давно заказывал, не знаю, где она валяется сейчас. Вот. Но в магазинах сейчас есть в продаже. Prius Ладно. 20. Да, 20-й Prius. Давай. Удачи тебе. Спасибо. В твоих, как говорится, нелегких вот этих трудах. Сейчас тебя со стороны сниму, как ты отъезжаешь. Лед свистит. Это писк какой-то, виск инвертора. Ну ничего, сделаем. Лялечку сделаем. А так она мягенькая идет, прям мне понравилось. Ну, тяжеловато. Вот на электротяге, видите, ушла. На электротяге шпарит. Вон редуктор у него внизу, видите, вон болтается. Электро. По-моему, чуть-чуть еще балочка чуть-чуть ушла. Ну, боевая единица, в принципе. Сделаем, тряханем. Такие дела. Все, ребята, гибрид сила. Обращайтесь. Обращайтесь. Всем до новых встреч. Как преступники миновали охрану. Охранника нашли только утром. Он спал. Вольно, солдат. Все мы иногда ошибаемся. Привет. Не бойся меня. Спи. Спи. Спи.